главный тренер у нас Улыгина Ирина Ирина. Улыгина? Да, бэгин. А, делитесь впечатлением от сегодняшней игры ваших девочек и, и нахождением здесь, в Тернополе. Ну, мы приехали сюда с одной целью, конечно же, посмотреть на поле. целью, нам нужно прямо пройти Но, естественно, самое главное – это вот отбор, отбор кандидатов скажу, что может быть непривычное поле, потому что мы больше часто тренируемся на искусстве, поэтому вот такое может быть усталость или что игроков. готов. Ну, наверное, все-таки это еще дети, и поэтому эмоционально вот она очень пережила, волновалась, и очень много не получалось того, чего мы планировали. А сколько времени вы играете так и делаете? Мы эти девочки здесь много разных, но вообще костяк команды это училище Олимпийского резерва. Мы уже год вместе с прошлого сентября тренируемся и играем ну, костяком этой команды. В чемпионате такой у нас есть молодежный чемпионат. И мы играем вместе в чемпионате. А у вас вы, вы довольны игрой вашей команды или нет? Ну нет, конечно же, надо же смотреть на табло очень много ошибок, очень много суеты и, может быть, не знаю, почему-то непонятно. Ну, есть какие-то моменты такие вообще непонятные, почему мы так играли. Хотя, я говорю, есть над чем работать, и мы работаем. мы вас еще раз будем ждать в Тернополе играть. Хорошо, а мы приглашаем вашу еще раз к нам. Будем с нами играть. Я думаю, что спарринги очень хорошие для девочек тем более страны очень близко. Спасибо и вас поддерживаю.